Друзья, всем привет! Сегодня прошел концерт в Екатеринбурге, и гостьей этого концерта стала моя хорошая уже подруга Диана, которая, оказывается, очень любит песню «Зима без снега», которую вы тоже, я знаю, любите. И прямо сейчас я бы хотела спеть вместе с тобой эту песню. Куплете припев буквально. Ты не против? Нет, конечно. Хорошо, тогда я половину, ты половину, а потом вместе припев. Импровиз. Поехали. Остывший дом и крепкий кофе. Там за окном знакомый профиль. Холодный взгляд, такой печальный. И легкий поцелуй прощальный. Как глупо все и как нелепо. Зима пришла опять без снега. И сводит по ночам с ума. Ждите нас снова на этой сцене. Так что давайте. Чао, бомбина, сори.